Друзья, давно планировали посетить это место, и вот неожиданно нас сюда пригласили. Наши друзья из университета спецназа пригласили нас попрыгать, полетать, пострелять. Мы, короче, сами плана не знаем, поэтому интрига такая же для нас. Сейчас вам все покажем. Огромная труба, классная дроп-зона, очень хороший борт. Нам все это здесь обещают. Нас встречает классная погода. Это новый выпуск. Мы в Грозном. Тут так же, как в Дубае, только мне кажется, даже еще круче. Да, друзья, на этот раз мы прилетели в Чеченскую Республику, а именно в Российский университет спецназа. И в этом выпуске мы снова будем прыгать с самолета. Все как обычно, за исключением одного «но». Конкретно в этом видосе я вам расскажу про военно-воздушный десант, а именно про ту его версию, в которой он трансформировался к текущему моменту. Я расскажу про то, как сейчас прыгают десантники, про экипировку, особенности и снаряжение. А главное, расскажу про то самое место, в котором сделаны все условия для тренировки этих самых военных. Более того, мы и сами попробуем вместе с вами прожить этот военный опыт с нашей обывательской стороны. Ну и поразмышляем на тему того, что есть воздушный десант в современных реалиях и насколько он сейчас эффективен. Поэтому, друзья, выпуск, как обычно, обещает быть максимально информативным, интересным, да и просто классным. Короче, усаживайтесь поудобнее. Чеченская Республика, Гудермес, Российский университет спецназа. Мы начинаем. Для начала расскажу про место, в которое мы приехали. Встречайте, Российский университет спецназа, или, если коротко, РУС. Отвечу на вопрос, что это такое. Это частный университет в Чечне, который занимается подготовкой спецназа. Все просто. Он был основан в 2013 году по предложению главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова. В университете есть многофункциональный комплекс аж из 95 зданий и сооружений, который включает в себя обеспечение специальной, тактической и стрелковой подготовки. Учебный процесс в университете организован таким образом, что вся его инфраструктура задействована как для военного, так и для спортивно-гражданского направления. Короче, в этом выпуске мы покажем все, и военную сторону, и гражданскую. Конкретно в нашу скайдайверскую среду обитания в этом университете вошли все спортивно-гражданские объекты, то есть те места, которые вы без проблем сможете посетить точно так же, как и мы. Ну и для простоты восприятия мы начнем этот видос со спортивной или гражданской стороны, а затем плавно перейдем в военную. Ну что, надеюсь, я вас не запутал? Давайте уже начнем выпуск. Как обычно, свой путь до точки назначения мы начинаем из Москвы. Благо, до города Грозный вылет из наиболее удобного аэропорта Шереметьево. Полет до Чечни занимает около 3 часов, что на самом деле не так уж и много. По-хорошему, ценник на самолет был тоже довольно демократичный. Заселялись мы в гостиничном комплексе на территории университета. И по выходу из аэропорта вместе с теплой чеченской погодой нас ждал трансфер из РУСа. Смотрите, какой шикарный. Не берусь сказать, что этот трансфер легко организовать, но нам администрация его любезно предоставила. Дорога из аэропорта до нашей локации занимала 40 километров, пролегая через город Грозный. На самом деле можно остановиться и в Грозном, например, в Грозной-Сити. Мы жили и там, и было вполне себе удобно. И несмотря на то, что мы приехали уже после заката, мы все равно по старой доброй традиции покажем наше заселение. Смотрим. Так, во-первых, ребят, я хотел бы вам сразу сказать, что постирать одну футболку будет стоить 50 рублей. А погладить ты можешь здесь бесплатно? Пойдем покажу. Слушай, ну недорого. 50 рублей. Вот, здесь есть гладильный аппарат. Уникальная особенность этой гостиницы в том, что она находится в 50 метрах от дроп-зоны. И где-то в 100 метрах от самой большой аэротрубы. Самый большой, самый дешевый, самый лучший. Да. Все как мы любим, пожалуйста. Добро пожаловать. Слушай, знаешь, все, что нужно для отдыха после изнурительных тренировок, прыжков. На входе сразу же видим ведро помойное, что, в общем-то, логично. Есть вот такой вот санузел. Шикарная душевая кабина, практически джакузи. Смотри, здесь можно вот воды налить.
Я хочу сказать, здесь не просто будешь сидеть, ты с шиком. Вы знаете, уважаемые господа руководители Российского университета спецназа, вот мне тут нравится все. Все, тут вот реально все круто. Все, и гостиницы, и дроп-зона, и труба. Так, ну ладно, пройдемте в спальню. Единственная просьба. Так не хватает светильников. Этот свет, ну он такой неуютный, такой, как ты и Ну, почитать. смотри, можно вдвоем здесь ночевать. На раздельных кроватях. Потому что обычно нам дают с товарищем... Давайте так. Я в этот раз, первый раз в жизни за все наши трехлетние путешествия взял каждому по номеру. Мы же всегда живем одной толпой, максимум по двое, но... Потому что это очень доступно. Да. Это реально недорого. Номер стоит, по-моему, 2000 рублей. Короче, да? я взял каждому по номеру, и Вячеславович обиделся, видишь, зовет меня к нему ночевать. Все брендированное, да. Брендированное, Пожалуйста, вот он, Российский университет спецназа. А с этой стороны дроп-зона Good Sky, что, в общем-то, тоже выглядит очень круто. Ты че, супницы? Ложки, Нет, Сергей, огромные. сахар. Короче, ребят, заселяемся, моемся, и мы заказали ужин, потому что здесь, рядом в Гудермесе, есть классный ресторан, который привозит еду прямо сюда. Начнем с дроп-зоны. На базе университета расположен вполне себе гражданский скайдайв-центр, который называется Good Sky. Про него я вам рассказывал еще давным-давно, когда мы сравнивали все дроп-зоны, на которых я бывал. Обязательно посмотрите этот выпуск, если еще не видели. И там этот центр среди всех остальных объективно получил впечатляющие оценки. Good Sky состоит из двух комплексов. Это дроп-зона и аэротруба. Давайте начнем с обзора дроп-зоны. Так, ну что, друзья, сейчас быстренько вам расскажу, что здесь да как. Здесь укладочная. После прыжков здесь укладывают парашюты. Здесь проходит инструктаж. Вот можно сюда вот в эту подвесочку залезть, и, в общем-то, инструктор будет принимать у вас тест. Там у нас вход, есть замечательный аппарат для приготовления кофе. Вот, пожалуйста, готовят тандемы. Вот, значит, здесь склад, манифест. Вот он. И мне нужно уже сейчас готовиться. Вот мой ранчик. Надо будет на нем включить систему. Так, это делается вот такими вот нажатиями. Один раз, второй раз, третий, четвертый. Все, значит, у нас система спасения готова. Все просторно, как и в трубе. Смотрите, какой купол. Всегда солнце, всегда хорошее настроение. Классно, что у них есть 8 тимрумов для команд, для спортсменов. После прыжка можно зайти, там, переодеться, разобрать прыжочек. Так, ну и пойдем сейчас выйдем, покажем, что там у нас на улице, какая погода. Погода сегодня отличная. И вот на этом борту, я так понимаю, мы сегодня... Полетим, а приземляться будем вот здесь. Огромное поле, ровненько. На всякий случай вот здесь вот машина. А ты прошел, кстати? Померил давление? Я что-то боюсь ходить туда. Пойдем. А ты проверял? Нет. Здравствуйте. Здрасте. Разрешите? Если когда меряют давление, мне уже страшно. Плавутский. 138. Ты тоже Чуть-чуть выше. Ну, может, волнуемся. вчера в купол ходили. Так как мы договорились показать вам и гражданскую сторону, и военную, для начала мы с Юричем решили сигануть с самолета по гражданке и заодно показать вам именно спортивный экспириенс. Хопа! И вот мы уже здесь. Посмотрите, ребят, какая красотища. Самолет, трава, погодка. Все благоволит. Совершить приятный, кайфовый, несложный. Просто прыжок в кайф. Что мы сейчас и сделаем? Попадаем на животике, осмотрим местность, осмотрим площадку. Немножко прохладимся, потому что очень на земле жарко. А там Все-таки прохладно. Взлетать будем с Вячеславовичем первые к выходу. Так что наблюдайте. Open my
Так, что-то я не наблюдаю. Юриш, ты где? На запасной пошел, что ли? Что-то я лоханулся. Что-то я задумался и прилетел, ну, не совсем туда. Ну, да бог с ним. Ну, не туда и не туда. Главное, что вообще прилетел. Вот они, поля, Чечня, арка. Красота. Труба, гостиница, пожалуйста, аэродром. Русский университет спецназа. Необъяснимо, но факт. Я спустя 10 лет парашютно-скайдайверского опыта вообще попутал все земные ориентиры, потому что Сережа вот на твою вот эту камеру, значит, там интервью давал. Пролетел в здание, потом подумал, что-то здание вроде я должен до него приземляться. Ну, в общем, я скажу так. Инструктор Плавутский запасную площадку приземления проверил. Для аварийного приземления абсолютно пригодно. Вот, я только испугался, что там змеи есть. Я потом вспомнил, что тут же змеи их ползают. Но ни одна змеюка не посмела меня атаковать. Только распрыгались, знаешь, надо все-таки делать 3 прыжка на распрыжку. Да, и хочется прям еще. Хочется Только в небо. вот разлетались, кайфанули. Но сейчас зато мы... Идем работать. Продолжаем изучать гражданские возможности РУСа. Напомню, сначала я расскажу вам именно эту сторону локации. Мы с Димой хотели охватить всю территорию, поэтому отправились покорять просторы университета на спецтранспорте, который с ветерком прокатил нас по территории и подарил нам, пожалуй, одну из самых запоминающихся покатушек в нашей жизни. Добро пожаловать! Надену я, пожалуй, очки. Да что за херня? Я не верю, что так можно ездить. Друзья, в общем, это тема, которую мы с Дмитрием Юрьевичем советуем вам обязательно попробовать. Это американские горки, помноженные на 1000. Если на американских горках вы когда-нибудь катались, и там есть ощущение Защищенности. ну, скажем, это так, то здесь ни хера подобного. Здесь, когда ты летишь, ты думаешь, что все. Вот так вот это все и заканчивается. Ребят, эта штуковина с невероятной силой, не переставая, тянет против всех законов гравитации, Как физики. она вообще передвигается, непонятно. Ломая на своем пути не просто заборы и кусты, она просто, вот, это не передать. В любом случае, если вы не скайдайвер и если вам эта тема не близка, вы всегда сможете сюда приехать, покататься. Хотя бы вот на ради таких этого. байках. Это must have. Вы должны это попробовать. Это не передать словами. Пришла пора рассказать вам про аэротрубу, и она здесь здоровенная и не очень загруженная, а главное, пожалуй, самая бюджетная для своих размеров, и находится она в шаговой доступности от трубзоны, что, безусловно, является преимуществом. Вот она, огромнейшая труба, Сильно остро загружена. 18 тысяч за такую огромную трубу. Такую цену я никогда не встречал. Что, ребята, welcome. Это огромная труба. О, ты чё? ничего себе. Конечно. Ни вот так хрена вот. себе. Слушай, ну это как в Дубае. Да, ты посмотри. Слушай, здесь Смотрите. прохладно у них. Огромная труба. Слушайте, ребят, ну за 18 тысяч в час это топ, да. Это... Пойдем, зайдем. Легким движением руки. Вячеславович, ты посмотри. Эй! Тут просто улетаться, укарвиться
оближаться, переворачиваться. Тренируешь все, что хочешь. Так, и как чистенькая хочешь. такая. Следят за ней просто хорошо. Ухаживают, любят свою матчасть. Такая тема. Будем здесь сегодня тренироваться. И сразу же, что самое классное, сразу же, если вас это вштырило, можно пойти и спрыгнуть с тандемом. Да. Прям вот здесь, вот 100 метров. Смотри, можно поиграть в теннис. Прям офигенно. Вот здесь все чилят, отдыхают. Уборные, душевые там. Просто огромный стеклянный потолок. Ну, пространство, не знаю, не передать. Шикарно. Вот же, опять же, всякие там видюшечки показывают, стрельбы, прыжки. Ну, неплохо, вот согласись. Да ничего значит неплохо. Шикарно. Охрененно. Шикарно, Очень круто. конечно. Очень Вот круто. Прям вообще, вот, знаешь, приехал сюда, и ты в любом случае не обломаешься. Вот факт. 2-3 дня, я думаю, что здесь можно провести прям везде, и полетать, и попрыгать, и пострелять, да, и покататься. Есть чем заняться, мы это все попробуем за эти несколько дней все это сделать и вам показать, провести хорошо время. Ребят, с вас, как всегда, ваша компания, ваши теплые, добрые комментарии, ваши подписочки, репосты. Ну, чем можете, помогайте нам развиваться. Тележка, ВК и Дзен. Скоро у нас будут одноклассники. Да, Дмитрий Юрьевич? Точно. Это Грозный. Погнали. Сами полеты в этой аэротрубе мы покажем в военной части нашего выпуска. А сейчас я вам расскажу про последнюю гражданскую движуху на территории университета. Это спортинг. Для тех, кто не в курсе, это стрельба дробью по тарелочкам. Все очень просто, но ценник бюджетнее подмосковного примерно в 2 раза. Короче, если попадаете сюда, обязательно посетите. Конкретно нам оперативно провели инструктаж, показали, из чего мы будем стрелять и дали кучу времени на сами стрельбища. Давайте я вам покажу небольшой фрагмент. В общем, мишени, тарелки, ружья. Так мы начинаем свою стрелковую спортивную карьеру. Да, знаешь, на что похоже? Похоже на гольф. Вот, пожалуйста, да, вместо шариков. Это были патроны сейчас, это гильзы, поля. И хоть я и в гольф не играл, я, в общем-то, и не стрелял по тарелкам никогда. У меня вот такое представление всегда было. На деле стрельба по тарелочкам оказалась проще, чем я себе представлял. Видишь тарелку, стреляешь и попадаешь, причем довольно часто. Тарелки вылетают вверх, скачут по земле, и все это из разных углов стрельбища, что придает разнообразие событию. Мы стреляли около 30 минут, и поверьте, за это время мы устрелялись до боли в плече. Короче, развлекуха тоже очень понравилась, горячо рекомендую. Но если честно, плечо уже побаливает, уже некомфортно. Аттракцион обалденный. Мне прям нравится, как в детстве попал в какие-то вот эти стрелялки. Я до этого даже не знал, что такое вообще возможно. Так что, ребят, если кто-то не знал о том, что вот можно еще вот так проводить время, Выбрасывает вот эту отрицательную какую-то... да, вот этот сам хлопок такой прикольный. Попадать несложно. Ну и Заряжает. вообще, если любители сходить на природу, пострелять животных, мне кажется, надо. этот вариант лучший. Конечно. Пришли, в тарелочку глиняной постреляли, выбросили адреналинчика, все остались живы. Чё это я опять Да понесло, прочувствовался? на старости лет Да, понесло. Возраст. Ну что, закончили с гражданской частью выпуска, переходим к военно-десантной. В наш план входит знакомство с военной экипой, затем тренировка в полной загрузке в аэротрубе и фееричный десантно-штурмовой прыжок. Но для начала нам с Юрьевичем нужно было освежить свои стрелковые навыки после службы в армии. В последний раз из боевого оружия мы стреляли половину жизни назад, а это значит, что мы отправились на местный стрелковый полигон. И стрельба по тарелкам даже рядом не стоит с этим опытом. В программу нашей подготовки входила стрельба из автомата Калашникова, с которыми нам предстояло прыгать с самолета. И бонусом нам дали немного пострелять из другого оружия. Короче, впечатления от стрельбища незабываемые. Конечно, пацаны, с автомата только лежа. Стоя, ну куда это? Что, Рэмбо, что ли? Это понты. Или служебная необходимость, ситуационная. В реале, если у вас такой автомат, то есть пулемет, стреляйте лежа. Лежа получится.
Навыки освежили, а это значит, что настала самая интересная часть выпуска, ведь мы сейчас отправляемся в аэротрубу знакомиться с военно-парашютной системой и кислородной маской. Да, вы не ослышались, военные прыгают с большой высоты, а там могут быть проблемы с кислородом, и чтобы не отрубиться в небе, они дышат через нее. Как понимаете, весит это дело немало. Сейчас и посмотрим вообще, поднимем ли мы эту снарягу. Да, мы сюда приехали для того, чтобы протестировать вот эту снарягу. Ребят, мы будем прыгать в полной экипировке и посмотрим, насколько вообще сложно нашей десантуре. Крутые спецназовцы прыгают с 10 километров с кислородом в полной амуниции. Мы хотим проверить, как это работает. Для этого у нас тут есть все, вся атрибутика, автоматы, парашюты, каски, кислород. Мы это сейчас с Вячеславовичем затестим в трубе, посмотрим, как потренируемся держаться на потоке. Вот эта вот штука, я не знаю, сколько она весит, но это очень серьезный аппарат. Военная система, точно так же, как и обычная, состоит из основного и запасного парашютов. Только из-за высокой загрузки купола у них просто здоровенные. Вообще десантник должен обладать внушительной грузоподъемностью. Ведь помимо тяжелой системы, ему необходимо иметь при себе кислородный баллон с маской, оружие, патроны и грузовой контейнер с бронежилетом и спецобмундированием. Весит этот контейнер порядка 30 килограмм. Вешается между ног, и я, если честно, не до конца понимаю, как вообще прыгаю с такой тяжестью. Но вот сейчас и проверю. Так, это здесь закрывается. Здесь вот есть баллончик у нас, трубка идет и вот такая вот масочка. Маска одевается на лицо вот таким образом. А остальное все то же самое. Есть отцепка, есть резервный парашют. И вот эти вот лямки, они все универсальные на таких вот карабинах. Вот интересно, сайпер здесь есть. Так, короче, вот это вот называется ГК. Это грузовой контейнер. И Весит он, ребята. я не знаю, килограмм 30, наверное. Короче, Это слышно? вот эта вот штука, она каким-то образом Цепляется. привязывается к тебе. Да, цепляется. Слушай, Вячеславович, я не знаю, мы сейчас попробуем все это потренировать в трубе. Я не знаю, нужно ли нам выполнять именно прыжок вот именно с этим контейнером, Но у нас в любом случае есть труба, мы хотя бы попробуем. Я не уверен, что мы с этим пойдем в небо, но, слушайте, я себе контейнер представлял немножко по-другому. Я думаю, что это какая-то сумочка, в которую там что-то можно положить, Как, не знаю, там, бутерброды, да. например. Мне даже интересно, а что здесь вообще? Слушай, ну это грузовой контейнер, там может быть что угодно. Палатка? Палатка. Да не, я Надувная. думаю, там боевые припасы, я думаю, там Пока, какие... да? Ну, конечно. Спецназ прыгает в тылу врага с 10 километров. Там просто дофига всего, что понадобится потом для выполнения разведывательно-диверсионной деятельности, мероприятия. Просто для выживания. Для выживания, да. Так, ну, по моим ощущениям, Ага. вот снаряга, она, наверное, раз в 2 легче, чем вот этот вот контейнер. И контейнер я даже поднять его не могу. Охренеть. Блин, Андрюх. Слушай, а здесь есть весы где-нибудь? Слушай, ну пацаны говорили, от 30 до 50 килограмм он весит. Охренеть. В небо мы с этим не пойдем. Подожди, давай, ну что ты сразу, поехали. Ребят, одеваемся вот в эту амуницию и идем в огромную трубу и начинаем привыкать к воздушным струям, чтобы в небе чувствовать себя более уверенно. Ну, давай насчет привыкать. Это ты погорячился? Вот, просто полетаем и посмотрим вообще, насколько это возможно. Снаряга, конечно, не настолько удобна, как спортивная, и надевать ее, соответственно, тоже сильно сложно. Нужно не забывать, что кислородная маска и военная каска не прибавляют удобства. Тем не менее, кое-как собравшись, мы наконец-таки завалились в трубу. Сначала мы полетали без всего, а затем уже нацепили системы и уже на самое последнее оставили грузовой контейнер. И, несмотря на мой опыт в трубе, я вот понял, что ты уже с этим превращаешься в неповоротливого слона. И, если честно, летать с этим вот прям больно и даже как-то страшновато. А вот сейчас вам станет наглядно и понятно, насколько мне было сложно летать с загрузкой.
Ну что, вот и пришла пора совершить эпичный военно-десантный прыжок. Коллегиальным решением было принято, что прыгать мы будем без загрузки, потому что этому тренироваться нужно очень долго, а времени у нас не сказать, что было много. На дропзоне нас подробно проинструктировали, прилепили автомат, как следует посмотрели, правильно ли мы все одели, и отправили нас в воздушно-десантное плавание. Несмотря на всю мою напрыжку, идти и прыгать во всей этой экипе было как-то волнительно. Но забегая вперед, ответственно заявляю, что оно стоило того на все 100%. Так, ребят, смотрите, не показывал, вот сейчас обратите внимание, вот здесь вот баллон с кислородом, вот эту вот штуку надеваешь на лицо и здесь дышишь. Все очень просто, очень неудобно, но, как говорится, никто не обещал, что будет легко. Этой камеры я иду аккуратно, чтобы ее никак не это. Выглядишь, как будто ты раненый боец. Сплюнь. А ведь такая же погода и такая же земля. И не очень-то уж и далеко, где-то там 1000 километров отсюда, а может даже меньше. Пацаны идут куда-то с автоматами. Только тут уж эти фабы прилетают. Слушай, ну, мне кажется, сейчас вот эта вот тема с десантурой, с высадкой где-нибудь, с парашютами, она не такая актуальная, как, может быть, была там 20 лет назад. Да даже не 20, даже, ну, короче, мне кажется, вся эта штука, она сейчас должна работать как-то по-другому. Ага. Знаете, продолжу свою мысль. Сложно отрицать, что за прошедшие годы военные технологии улетели до небывалых высот, породив новые войска и, скорее всего, исключив старые. Я далеко не военный эксперт, но похоже, что новые технологии, если не ставят крест на воздушно-десантных войсках, то их точно сильно ограничивают. Забросить десант в тыл противника в зоне работы современным ПВО практически невозможно. И если мои предположения верны, то получается, мы вам сегодня показали тот воздушный десант, который уходит в историю. Возможно, он трансформируется во что-то новое, но в любом случае от лица человека, который любит небо и в целом парашютный спорт, замечу, что все-таки в этих десантных прыжках есть какой-то свой шарм и неповторимая красота. Друзья, спасибо вам за просмотр этого видоса, и если вы не согласны с моими размышлениями, то обязательно оставляйте комментарии. Думаю, нам здесь есть что обсудить. В телегу я выложил видео со стрельбища без монтажа, ну и сколько это все стоит. Ну и разумеется, ставьте лайк, если вам это понравилось, подписка, чтобы не пропустить. Нас ждет еще куча всего интересного. Пока.